Маслонасос хоть и новый, всегда разбираем его, притираем клапан, вот этот редукционный, обратный, чтобы сбрасывало. И китайцы вот никогда не ложат вот эту вот шайбочку под пружину. Подходит под свечи зажигания. Видно, притерт клапан к пластине. Все там смазано, разобрано. Также не досмотрели вот этот натяжитель. Он не фиксируется, но это старый. Взяли новенький, зафиксировали, и, то есть зажали и закрутили. Теперь он полностью в сжатом состоянии. Так его будем ставить на прокладку. И при установке вот так вот наживляем шайбы и гаечки. И все, дальше вот так вот не затягиваем, чтобы он вот так вот, так намного удобнее одевать цепь. Так, это у нас успокоитель, голограммы. Все тут у нас в порядке. Теперь по блоку цилиндров. Уже коленвал установлен. Вкладыши я не успел, пока я приехал, батя уже его установил. Вкладыши стоят масло с отводными канавками, все внизу. Вот как сейчас, если смотреть, вот здесь стоят вкладыши с маслоотводными канавками. Сверху просто с дырками. Так, вот они, новые заглушки усиленные. Поменяли. Так, и с другой стороны. Законтрено все, чтобы не повылетали. Так, и установлены новые упорные полукольца, так называемые вкладыши. Подержи, Серега, одной рукой. Я попробую поклацать, будет слышно или не будет. Вот здесь вот. Слышно, люфт есть, нельзя зажимать. Но если зажмешь, он от руки крутиться никогда не будет. И также токарь-шлифовщик, это входит в цену, шлифует поверхность под задний сальник, чтобы не тек. Потому что неприятно будет после того, как двигатель запустим, задний сальник потечет. Так, по головке осталось мне заклеить только одну вот эту вот заглушечку двухкомпонентным клеем. Сейчас его нагреем на солнышке, чтобы он более жидкий был. Так, ну и все с головкой. Остается только у нас... Так, ты уже перешил, да, па? Да. Замерил, значит, отверстие нижняя головка шатуна на эллипсность и верхнюю. Здесь вот нет колец стопорных. Здесь поршень установлен на горячую, то есть палец установлен на горячую. Это еще 3 грибковых шестерни, которые взяли на проверку, и опять же их отнесем назад. И те 2 уже отнесли. Вот 5 штук взяли, ни одна не подходит. Все-таки будем ставить родную, которая маленький износ у нее, ну, совершенно нет у нее ни на зубьях. Так, пробуем. Крути, Серега. Крутим промвал. Насос прикручен. И вот хорошо видно, как легко, без заеданий, крутится грибковая шестерня. Муж отсюда. Маслонасос. Так, вот она грибковая. Отлично, без заеданий. Польские кольца, вот примы, в отличие от вазовских, Костроматом, еще разных, не требуют вмешательства в замок. Здесь замки 0,3, некоторых 0,35. Не нужно их дотачивать, допиливать. Самый большой зазор на верхнем колечке. Так, вот она, чугунная, ой, то есть хромированная. Так, вот она. Я их установил и потом поршнем немножко утопил, чтобы они были параллельные поверхности. Топ — это обозначение вверх.
колец. Так, ханинговку я уже показывал. Никакого зеркала, ничего тут, кольца напильником, как говорят некоторые. Поставил, 2 раза проехал и колец нету. Ну это какой-то, наверное, неправильный расточник. Так, теперь одеваем их на поршни. И шатуны на место. Так, я тем самым временем буду устанавливать новые сальнички. Балакова, Балакова, все время путаюсь. Я их на солнышке подогрел, чтобы они мягкие были. Немного герметика нанесу на поверхность, так как много лет, небольшие царапинки. И вот такие вот установщики, как забивалки, я их называю, ставим. Один удар точный, и он на месте. Потом корректируем и смотрим, чтобы не выскочила пружинка. Обидно будет, если она выскочит. Ну а сейчас я ее просто вот в этом месте вкручу как бы друг в друга. На заводе всякое бывает. Проверю. И также перед установкой новых сальников вот эти поверхности прилегания поддона, тоже я их на плите на ровной немножко притер. Наждачку, ровную поверхность, чтобы не было заусенцев. Эту поверхность тоже. Оно и прокладки старые, если не досмотрел, уберутся, и прилегание будет лучше. Эта поверхность тоже мелочи, но немного, значит, двигатель долго сухой будет, пока не задубеют сальники. Ну, сальники БРЦ. Так, все, герметик есть. Сейчас они высыхают. Пружинка на месте. После установки пружинка чуть-чуть слетает. Поправил и все. Так, сейчас ставим вкладыши. Напомню, шлифованные только коренные. Они неправильно стояли, шатунные в отличном состоянии. Здесь вот раньше в 80-х годах было отверстие во вкладышах, которые продавались. Сейчас таких вкладышей не купишь. И вот оно отверстие, типа как маслофорсунка. Куда оно брызгало? На поршень, чи на цилиндр? Цилиндр стенки. На стенку цилиндра брызгало. Так, ну, может быть, и на поршень на донышко попадало, охлаждало его немножко. Ну, почему-то насос вот этот не очень производительный был, и большая потеря была вот здесь. И решили отказаться, поставили вкладыши без отверстий. Нет, ни с той, ни с другой стороны. Также мы обнаружили корпус воздушного фильтра. Здесь сапун вниз, кажется, да, стоял? Вот здесь вот обварено все это уже. Был ремонт какой-то. А вот этот сапун одевался на этот штуцер. Он тоже у нас болтался. Тоже его обварили. Корпус этот покрасим. Так, и новый картер. ВАЗ-2101. Они на все подходят на классику, кроме Нивы. Вот она, маслоотливная пластина. Один случай был какой-то кооперативный на 8, не, кажется, на 9 купили. И вот эта краска от какого-то масла там, ну или краска такая была, поднялась и запечатала полностью поверхность маслоприемника. Лампочка стала моргать. Такое тоже бывает. Для установки поршней цилиндры, приспособление вот у нас такое есть. На каждый размер. Ну, в данный момент 76,4. Вот, вставляем нижнюю часть поршня, и она центруется. Перекосилась чуть. Кто просит руками ставить, кто молотком. Молотком если ставить, то по молотку надо бить, а не по поршню. Опа! И здесь. Так. Переворачиваем. Вот.
И здесь ставим замок к замку. Уже смазанная крышка. Раз. И вот не блестящая, вот блестящая часть гайки. Ставим не подгорелой гайку вверх, чтобы резьба в одну сторону вытянутая. И закручивается она от руки до упора. И последний поршень остался. Переворачиваем. Хорошо. Проверяем, как крутится. Ну, не затянуто, конечно. Ставлю. Сейчас герметичность сожгем. Сейчас будешь всасывать. Вот. Такие вот дела. Второй поршень. Вот обозначение на поршне. Значит, вот стрелочка. Наперед. По ходу движения автомобиля. Размер 76,4. Группа А. Все. Заглушки с этого двигателя. В заблуждение ввела меня вот это. Она, оказывается, одна была поменена. Остальные вот такого вот. Коралловые рифы, как их называют. В любой момент могут потечь. Так, ну и вот здесь вот бета стояла новая заглушечка. Не очень аккуратно была произведена замена. Поцарапанные поверхности. Сейчас на герметик, на какой-нибудь или Викторейнс там, или Абро серый 3/9. Поверхности все зачищены. Осталось вот 2 заглушечки поменять. Сейчас поехали в магазин. Что-то не понравились мне из комплекта. Так, ну и здесь уже замене. Значит, заменили 1, 2, 3, еще 4, 5. Да, вот они. 5 штук. Так, теперь еще вот увидели сваренную конструкцию на крепление генератора. Это, кажется, чугунина, наверное. Тут он и медью плавили, столько сил потратили. Так, установлено новое крепление и болты под головку на 17. Здесь были 14 и очень длинные, как бы они там блок даже не проломали, тянули сильно. Так, ну сейчас все нормально, их на фиксатор резьбы поставили, даже там если есть какое-нибудь повреждение, то оно как-то не криминальное. Так, осталось прикрутить новый картер, намазать эти 4 отверстия, 4 места под прокладочку, вот здесь и с той стороны. Вот именно стык алюминиевой крышки и чугунного блока цилиндров, чтобы не было течи. Так, ну а здесь немножко значит, меточки сделали, чтобы удобнее было и метки выставлять, и стробоскопом стрелять при установке зажигания. Новый маслонасос на прокладочку, здесь никакого герметика. Герметик только в тех 4 местах, где я показывал. А сейчас ставим картер. Ну, перед тем я хочу показать, как легко крутится двигатель с затянутыми шатунными, коренными, с установленными поршнями, с кольцами. Некоторые всегда пишут, что слишком большие зазоры, слишком легко крутится двигатель.
нужно, чтобы очень туго все было. Дело в том, что я несколько раз повторял, шатуны, вот коленчатый вал крутится в блоке цилиндров и шатуны вокруг него, они крутятся не на вкладышах, а на так называемом масляном клине. Если здесь зазора не будет, или он будет очень маленький, масляный клин образовываться не будет, и такой двигатель долго ходить не будет. Если двигатель так вот от руки не крутится, как в этом случае, значит кто-то накосячил. Или запчасти, или шлифовщик, или шатуны. В общем, где-то надо искать проблему. Нельзя вот так вот собрать двигатель, который не прокручивается. Ложат там в багажник шлакоблоки, камни, грузовиком потом срывают, вокруг гаражей ездят. Это все неправильно. Тот двигатель долго ходить не будет. Так, установлена новенькая прокладка, новенький картер. Установлен новый выжимной. Также шток я вытянул, почистил резьбу, смазал и затянул его как бы гайки на минимум, чтобы потом отрегулировать. Так, вот эту поверхность обязательно вычищаем. Соприкосновение. Подушки родные, нормально стоит даже защита, теплозащита. Она везде здесь стоит. И на генератор, то есть и на стартер, и на подогрев воздуха в карбюратор. Так, для удобства такие вот пульки ставим. Их можно сделать из болтов, которые вот вниз прикручивают. Только на болтах на родных отрезать шляпку и сделать конус с одной и с другой стороны. Сцепление это владелец сменял, значит. Все, поднимаем и двигатель на место ставим. Головки блока обезжирено, все продуто, промыто. Также вот заглушка задняя, которая может потечь в любой момент. Пока дырки нету, но видели, как заглушки. Одна только была поменена. Так, ну, сейчас видно, что все заглушки новенькие. Навесное уже установлено. Генератор, помпа, стартер, бензонасос, фильтр. В общем, все уже обезжирено. Ставим прокладочку. Так, это у нас новенькие центрирующие втулочки дистанционные. И ставим на место головку блока. Головка блока здесь на классике затягивается в два этапа. Первый этап 3-4, 4,2 и затем подтянуть моментом от 9,8 до 12,1. И потом маленький болтик этот на 4 килограмма. Так, вот момент затяжки и последовательность. А это у нас затяжка распредвала. Тоже момент. Клапана уже отрегулировали, цепь натянута, метки установлены. Будет закачка масла шуруповертом. Значит, будем крутить маслонасос. Грибковую шестерню вытащили. И будем закачивать, смотреть. Крути. Сейчас набрался полностью масляный фильтр. Коленчатый вал масла зашло. И ждем, пока оно появится под распредвалом. Усилие пошло? Да, уже качает. Закачка. Давай посмотрим, шестерня смазывается на шуруповерте. Так, мы установили новую. Да, в масле. Значит, и грибковая будет у нас сбоку смазываться. Так, давай. Ставим карбюратор. Попробуем, наверное, запустить без радиатора на несколько секунд. Послушаем, как двигатель работает, и сразу заглушим. Обожми. Нормально. Качни машину.
середины. Все, поплавок отрегулирован. Средний уровень. Все ближе к запуску. Так, радиатор не ставим, масло залили. Закрываем крышку, свечки и пробуем заводить. Пробуем первый запуск. Искру стрельнули, так примерно. Зажигание выставили. Бензин подкачан. Пробуй, крути. Заводим. Подсос. Еще раз. Хорошо. Крути. Крути. Зажми. Так, ну, не с первого раза завелся. Кто-то распредвал неважный тут. Так, посмотрим, давление потухло. Что там, заглуши? Включай. Так, масленка, батарейка, заводи. Все, давление потухло. Теперь регулировка. Радиатор, жидкость охлаждающая залита в радиатор. Давай, Серега, бачок заливай. Вот такая жидкость будет в этом двигателе. Так, масло средний уровень. Еще. Выливай весь. Дальше. Так, ну что, пробуем. Заводим уже с жидкостью. За то, что несколько секунд она работала без охлаждающей жидкости, это не страшно. Но радиатор все равно какой-то не такой. Ракера вот эти черные, самые дешевые. Снимали, еще раз проверяли клапана, зазор. Зазор нормальный. Сейчас поработает, прогреется. «1200 сантиметров кубических, откуда столько дури?» Так, ну что хочу сказать. Распредвал всю картину портит. По работе 20 тысяч российских рублей, плюс запчасти, расточки, жидкости. Снял, установил. Многие говорят, да, за такие деньги, ну, около 80 рублей выходит. Типа новый двигатель купим. Ну, двигатель, он как бы его надо старый снять, старый новый поставить, все отрегулировать, все жидкости купить. Получается чуть ли еще не половина суммы. Установка многие забывают. А по запчастям, вот, ну, запчастями не торгуем, только ремонтируем. Вроде как за ремонт деньги небольшие, 20 рублей. А откуда оно все набегает? Ну тут и все шпильки почти, что половина ремонтных. Ну, очень много таких запчастей куплены, которые обычно при ремонте не покупаются. Хотя сцепление не брали, а распредвал, наверное, придется. Еще копеечка улетит. Значит, где-то 4-5 дней выходит ремонт этого двигателя, если токаря, расточники, если у них свет не выключат, если там очередь небольшая. Так, ну не знаю, сейчас будем звонить за распредвал. Если скажут поменять, то видео продолжим. Если нет, то на этом закончим. Вытащили старый распредвал с ракерами. Взяли 2 новых. Будем сейчас выбирать. И комплект ракеров. Вот такой вазовской упаковки. Запечатаны. Попробуем тот, который легче крутится, тот и поставим. И выберем ракера. Новые рычаги газораспределения ракера и новенький распредвал. Новые звездочки, цепь, все по меткам, все новое. И на всякий случай еще взял я шкив коленвала. Бывало такое штуки от ТЗа. Пломба тут легко снимается, не повредив ее.
такое изделие. Это зажали на промасленную бумажечку или на кулечек зажали. И теперь пришел шкив в негодность. Подсальник. Место. Все в коррозии. Так, это у нас ценник. Остерегайтесь подделок. Остерегайтесь коррозии. Распредвал. Все, уже крышка затянута. Все подключено. И теперь как бы Клемму не одета. одевай клемму. Ответственный момент. И массу. Прикрути, там есть гаечка. Да. Заводишь. Готов? Да. Ну вот теперь совсем другое дело. Новый распредвал, давай, Серега, покажем. Эрекера у тебя черные, где они лежат. Вот сзади тебя. Тушу. Где распредвал, покажи. Ну, владелец сказал, покупал еще в советское время то ли ракера, то ли распредвал. Вот они черные, как ты их называешь, по-харьковски, да? Харьковский. Вообще выработки нет. Тут еще надо вот сюда смотреть и сюда смотреть. Подпортили картину, нету выработки. И на самом распредвале. И крутится легко, но грохочет. Что тут не так? Так как нет еще газоанализатора у нас, есть такой старый советский прибор, индикатор качества смеси. Но я камерой туда не смогу заглянуть. Там видно, какого цвета у нас горячая топливо-воздушная смесь. Она может быть от бледно-голубого, синего, желтого и оранжевого. Оранжевый, желтый — это у нас богатая смесь, бледно-голубая — бедная смесь. Ну, вот такой синий цвет выставили. Значит, здесь, как она устроена, здесь свеча с прозрачным донышком, с прозрачной серединкой внутри. Стеклышко там стоит. Так вот она устроена. Электрод сбоку. Сейчас. И стекло, и стекло. И отсюда я вижу, какая у нас горящая топливо-воздушная смесь. Сюда подключаем провод. В такой коробочке она. Большая пуля, снаряд. Так, ну вроде бы все хорошо у нас. Нервов потрепала машинка немножко при запуске. Так, а причина, вот она. Причина оказалась осевое смещение. Выработано осевое смещение. И еще бывает распредвал как бы несоосный, ну как горбатый, гнутый, как там его объяснить. Хотя он легко крутится. Ну вот это вот осевое смещение, вот эти. Вот сейчас очень хорошо видно и слышно. Очень неприятные звуки издавало. Так, ну все, теперь уже спасибо, что все еще нас смотрите. Не забывайте подписываться, ставить пальцы, и всем пока.